Мы сейчас находимся в станице Луганской, правильно я понимаю? Да, ну расскажите, как у вас тут обстановка сейчас? Тяжелая обстановка. Обстрелы продолжаются и днем и ночью. Пока мы стоим, вот когда начнем двигаться, тогда нас уже никто не зупинет. И сепаратисты под него останутся. Ну вот на днях здесь произошел такой неприятный инцидент на дороге был заложен управляемый фугас, на котором подорвался Урал украинских военнослужащих. Вот здесь был заложен фугас, и в тот момент, когда Урал был прямо напротив, да, сдетонировал и сработал заряд. Который сидел на этом месте. Вообще, непонятно, как он вообще остался жив. Посмотрите, вот что превратилась в крыша. Он жив, но он на искусственном жизнеобеспечении. Вот это вот окраина станицы Луганской. Все, дальше уже дорога закрыта и в эту сторону, и туда. Вот за этой посадкой буквально уже начинаются позиции боевиков. Станица Луганская обороняет тактическая группа 95-й квартал. Основной костяк, который составляют кровожане и жители района. Хотим запевнить весь Криворожский регион и всю Украину разом, и Верховную Раду туда и саме, что мы гадов не пропустим и будем гнать туда дальше на север, к их друзьям. Вот это идут разведчики, они только что вернулись с боевого задания и успокоили нас тем, что, по крайней мере, там сейчас чисто. Да, вывалил одобрять. Хорошо вывалил. С тех пор, как обстрелы усилились, стало понятно, что надо прятаться под землю, зарываться. И вот теперь будут ребята жить в землянках. Команд нет, ничего нет. Стоим просто. Ждем, пока прилетит да. снова. Ждем, прилетит, либо приедет. Что-то одно из двух. Я так надеюсь, что, возможно, весной мы пойдем в наступление. Закрыем. Пытание уже не завжди потому что тут действительно всех уже достало. Мы хотим сказать Путину, что мы выстоим, что он геноцид творит против своего народа. Я очень прошу, чтобы он своих хлопцев не обливал кровью и сам себя не обливал. И дав нам спокій. Мы все равно вести, мы дойдем до конца, мы победим, мы не переможный народ. Мы хочу передать привет своей семье, своим детям, женщине. Иночка, люблю тебя очень сильно, жди заяц, я вернусь по любому. Передаю привет ну, всей своей семье и своим родственникам. Ждите, а мы все целые вернемся. Слава Украине! Героям, Героям слава!